Так, привет, народ. Без так. Просто. Зачистка зачисткой под грунтовкой покраски, но вырисовала следующее. Багажник оцей я уже ставить не буду. вот И тому мне сюда треба подножка делать для пассажира. И следующее, что я хочу сделать, какую-то защиту. Защиту для ног, чтобы мало ли, как и пассажир, чтобы ногу не всунули мне в колесо. Поэтому вот сюда я хочу сделать какие-то такие типа мини решеточки. У меня есть вот такая вот старая колясочка. Вот я ее, наверное, порежу, погну эти пруты и варю вот сюда. Покажу, что все получится. Ну таке в мене чудо вийшло. Тепер треба думати ножки. Буду теж ножки делать сам. Не знаю, наподобі я може зроблю як на кросових мотоциклах. Ще подумаю. Зробив я подножку. Такого плану вийшло. Думаю, ще по центру перемичку зробити. для внешнего вида, бо для усиления точно нет, они и так мощные, не зигнутся, это точно. Единственное, что думаю, приварить их, чи сделать механизм складания. Единственное, что меня смущает, что через время, через какое то будет вот такой вот момент, они будут тарахтить, если сделать механизм. Если приварить, будет все прям очень файно, Будет тишина и как вы думаете, что делать, как делать? Напишите в комментариях.